Что делать, если храпишь? Храп – это одно из самых наиболее распространенных заболеваний сна. К сожалению, иногда храп может переходить в апноэ. Апноэ – это частичное или полное прекращение дыхания во время сна, которое, конечно, может привести к нехорошим последствиям и заболеваниям. Какие бывают симптомы синдрома апноэ сна? Во-первых, это частое пробуждение ночью. Во-вторых, пробуждение с недостатком воздуха. Третье – это утренние головные боли. И четвертое – это дневная сонливость. Если это все про вас, я рекомендую обратиться к врачу-сомнологу, который проведет полисомнографическое исследование, кардиореспираторный мониторинг, по результатам которого станет понятно, как можно вам помочь справиться с этой ситуацией.